Так, вот кухня у нас для розеток. Дали туда кабель на балкон сразу. Сразу освещение балкона, вот все горит. Электроплита. Розетка, розетка, вытяжка или вентиляция. Так, розетка от кухни, а слева для посудомойки тоже прямо из щита прямо идет. Так, это гардероб. Тут нету розеток, нет ничего, просто освещение и включатель. А на него коробка тоже там находится. Это комната с балконом. Вот включатель, розетка, лампочка, вот розетка. Тоже с коробкой взяли, вот. Штробили, экономили кабель. Штробили для того, чтобы экономить слой раствор. Ну, естественно, и балкон. Вот все. Коробка, тоже коробка делал. Экономит кабель, чтобы... Вот все заказано. Начнем штукатурку.